хозяин покладил рукою лохматую рыжую спину. Прощай, брат, хоть и жаль мне, не скрою, но все же тебя я покину. Швырнул под скамейку ошейник и скрылся под гулким навесом, где пестрый людской муравейник вливался в вагоны экспресса. Собака не взвыла ни разу, и лишь за знакомой спиною светили два карие глаза с почти человечьей тоскою. Старик у вокзального входа сказал, что оставлен бедняга. Эх, будь ты хорошей породой, а то ведь простая дворняга. Огонь над трубою заметался, взревел паровоз, что есть моча, на месте, как бык потоптался, и ринулся в небо гать ночь. В вагонах, забыв передряги, курили, смеялись, дремали. Тут, видно, о рыжей дворняге не думали, не вспоминали. Не ведал хозяин, что где-то по шпалам и сил вбиваясь за красным мелькающим светом, собака бежит, задыхаясь. Споткнувшись, кидается снова в кровь лапы, а камни разбиты, что выпрыгнуть сердце готово в наружу из пасти открытой. Не ведал хозяин, что силы вдруг разом оставили тело. И стукнувшись лбом о перила, собака под мост полетела. Труп волны снесли под коряги. Старик, ты не знаешь природы. Ведь может быть тело дворняги, а сердце чистейшей породы.